Владислав Ходосевич. За окном гудит метелиц, снег взметает на крыльцо. Я играю от безделиц в обручальное кольцо. Старый кот по стульям лазы выгнул спину и молчит. За стеной метель безглазая льдяным посохом стучит. Ночи зимние, кликушевы, в очи вам боюсь взглянуть. Медвежонок, сын мой плюшевый, свесил голову на грудь. 9 февраля 1907 года. Москва.